Делим слово нашему игроку. Правильно, тишина. И Мартамонов. Поздравляем с победой. Я думаю, что это очень важно и в эмоциональном плане. Прежде всего, победа была. Как настраивались на эту игру? Все сложилось так, как хотелось в этом матче для команды. Конечно, все идеально не бывает, но в прошлой игре мы получили хороший урок от Будивельника. Будивельник нам показал, как правильно играть в агрессивную защиту. Сегодня мы пытались играть агрессивно, где-то, может, через чересчур. Некоторые установки тренера выполнили, некоторые не выполнили, но выиграли, и, слава богу. Посмотрим, как будет дальше. В составе соперника играет один из немногих легионеров, твоей позиции в этом сезоне. Какая-то какая особенность была в противостоянии с Макнайтом или все как обычно. я бы не сказал все как обычно. Просто надо выйти и играть в свою игру, стараться играть агрессивно, защитить, не дать, получить, прессинговать, что еще. Все, все, игроки одинаковые. Не важно, он легионер или украинец. Ну, Если нет вопросов, спасибо к ним. Желаю удачи.